Дрожат леса, попрятались утесы, кипит земля, обмякнув и просев. За речкой Волгой мчит во все колеса локомотив по взлетной полосе. Прет напролом брыкливый и ретивый, рябит асфальт от сколов и насек. И кто придумал, чтоб локомотивы вот так неслись по взлетной полосе? Он мчит туда, где под ногами лед, и стоит врага упорный гарнизон. Ревут винтами в спину самолеты, локомотив не НАТО, не сезон. Они вопят земное притяжение, а он бежит, бежит во всей красе. Во весь состав позвякивают звенья, локомотив на взлетной полосе. Кричат в затылок лопасти визгливо: «Остановись, безумный паровоз! На небе нет пути локомотивом!» А он вперед и шепчет себе в нос: «Пусть фюзеляжи, крылья, оперенье стоят по струнке, вытянувшись в ряд! Пусть задохнется ваше притяжение скупым дождем и ветром сентября!» Но вдруг беда! Откуда эта мачта взялась в тот миг, когда он шел на взлет? Ах, неужели не состоится матч тот, и будет враг один царапать лед? Вся жизнь игра, борьба и напряжение, броски и штрафы, судьи, перерыв, победы, радость, горечь поражений и иногда на взлете в ней крик. За полосой в больном оцепенении стоят деревья, вытянувшись в рост. Еще секунда, будет столкновение на этой самой важной из полос. Задымлены над Волгой обрывы, лежит утес багряный и косой. И вот теперь идти локомотиву в последний путь за взлетной полосой.